Всем привет! Блокировка стиральной машины LG 6 кг, модель F1089ND. Как всегда, позвонил в службу поддержки, они мне объяснили. В общем, сначала надо запустить стиральную машину. Вот я просто на отжим для вас поставлю, вот на отжим. Потом делаем запуск. И получается, чтобы заблокировать ADT, вот это все, чтобы не работало. Но вот эта кнопка питания все равно будет работать, даже если блокировка включена. Короче, вот она блокировка. Вот эти верхние две кнопки, вот где замок нарисован, держим вот так и удерживаем. Вот я не знаю, сколько, 5 секунд удерживал или сколько. И вот цель, это и есть, то есть блокировка работает. Вот, пожалуйста. Не реагирует ни на что. Кроме вот этой кнопки. Если на эту нажать, то она будет реагировать, она не отключается. Также снимать блокировку можно, вот, опять же, надерживая вот эти верхние две кнопки. Ну вот и замок где нарисован именно. На моей модели вот так вот. Все, снято. Вот так вот блокировка детей.